Сам впервые увидел такой обогреватель, полотно такое, но на нем нарисован камин. И мне это напомнило Буратино. И очаг, и там золотые ключики, и эти волшебные двери, и все остальные вещи. Это вызвало такой живой, неподдельный, веселый интерес, потому что мы никогда такого не видели. И тут вдруг... Больше всего камин у вас не... Это камин. Между прочим, он греет. Зря вы смеетесь. Он греет. Смотрите. А что, огонька посидеть? Ну, греет, это просто. Хорошо придумали. Уютненько. Да?